Так, всем здравствуйте. Значит, хочу вам показать до начала своей пламенной речи, какая у нас тут зима настала в Беларуси. В прошлом году вообще таких сугробов не было, и даже снежную лопату свою не доставал из подвала. В этом году приходится уже махать вовсю. Вот. За последнее время выпали вот эти вот сугробы громадные, плюс еще похолодало. На следующей неделе, вообще целую неделю, будет минус 25 градусов. Ну, не в этом суть. Значит, несколько дней назад, не несколько дней назад, до того, как выпал этот снег, один из моих подписчиков, один из моих клиентов прислал мне видео с вопросом. Значит, Citroёn C5 2.0 HDI, и из мотора пошли какие-то стуки. Человек предположил, что стучит топливный насос высокого давления. Сейчас я вам покажу это видео, а потом мы побеседуем на тему этих стуков. Пока сейчас пойдем внутрь. Там все-таки гораздо теплее. Так, значит, смотрим видео, а после видео я прокомментирую, что там стучит в этой машине. Так, ну что, видео посмотрели. Хочу сразу сказать, что проблема данного стука — это не насос высокого давления. Проблема в демпферном шкиве коленчатого вала. Сейчас он будет на картинке. Я думаю, весь этот шкив, вид этого шкива для вас известен. Он установлен на всех машинах Peugeot Citroёn, а также других автомобилях, на котором установлен PSH мотор. Это демпферный шкив коленвала, который приводит в движение рычаговой ремень вспомогательных агрегатов. Значит, стандартно данный шкив начинает потихонечку стучать на холодную. То есть сначала появляются небольшие стуки, по мере прогрева они исчезают. Но постепенно, по мере того, как он разваливается, этот стук усиливается и уже бывает не пропадает даже на горячую. Значит, на моем автомобиле такое было 2 раза. Значит, первый раз, когда начал он стучать, я ездил довольно долго, порядка около месяца. То есть постепенно вот этот стук все больше и больше становился по мере прогрева. Точнее, он не уменьшался. Вот, и дошло до того, что уже на горячую он сильно стучал. Соответственно, меня это вынудило уже одновременно с заменой ремня ГРМ поменять демпферный шкив коленвала. Вот. Я поставил новый свежий шкив, довольно-таки дорогой, из того, что было у нас на рынке, из предложений, которые у нас были на рынке. Вот. Но получилась не очень хорошая вещь. Если на первом шкиве я проехал порядка месяц, после того, как он начал стучать, то на втором шкиве, который я установил, время от начала, как он начал стучать, и до начала, когда он развалился, прошло буквально полдня. Вот. Сейчас я вам покажу фотографии, что произошло. Значит, на фотке видно, что из демпферного шкива выпало кольцо. Оно терло о защиту ремня ГРМ, постепенно продавило туда вот эту вот расплавленную массу пластмассы, плюс еще расплавилась внутри резина демпферного шкива. Все это вылилось в пространство, где находился ремень ГРМ. Значит, вот фотография этого моего ремня ГРМ. В нем прям кусок резины, который застыл, который выплавился из этого шкива. Естественно, ремень перескочил на несколько зубов и поломал мне двигатель. Это произошло во время движения, где-то на скорости порядка 50 км в час. И когда я притащил машину в гараж, вот фото, то, что я увидел в момент, когда я заглянул уже на свой этот демпферный шкив.
Значит, после разборки и дефектовки двигателя было принято решение о покупке дополнительного двигателя. То есть я не восстанавливал свой полностью мотор, а купил еще дополнительный и из двух моторов сделал один. Дело в том, что поломало абсолютно все рокера на впускном коллекторе, 8 штук, почему-то выпускные остались целые. Потом у меня провернуло на распредвалах звездочки, по которым бегает цепь, соединяющая впускной и выпускной распредвал. Погнуло все впускные клапана, плюс еще при ударе размозжило несколько гидрокомпенсаторов и очень глубоко забило в ГБЦ. И когда я начал вырывать остатки этих гидрокомпенсаторов, то произошло растрескивание головы. Точнее, она уже была растрескана, и когда я достал, гнезда под эти компенсаторы были разбиты. Вот, соответственно, пришлось менять головку блока цилиндров, пришлось менять два распредвала, все гидрокомпенсаторы, клапана. В общем, произошел практически небольшой капитальный ремонт двигателя. Вот. Машина стала в гараже у меня почти на неделю, пока это все делал. Так что, если вы услышали в своем автомобиле подобные звуки, не игнорируйте их, пожалуйста. Попробуйте определить, виноват ли это шкив или нет. Это можно добиться путем снятия ручейкового ремня. В момент снятия ручейкового ремня и отсоединения дополнительных агрегатов, таких как генератор, там, гидроусилитель руля и кондиционер, снимается нагрузка с демпферного шкива, и его звук меняется. Соответственно, сняв ручейковый ремень, вы можете понять приблизительно, что это виноват именно он. Плюс еще можно попробовать пошатать сами эти дорожки, по которым бегает ручейковый ремень. Обычно, когда он начинает разваливаться, они начинают болтаться. Вот. И не проигнорировав данный звук, обязательно его поменяйте в ближайшее время, чтобы не получилось, как с моей машиной. Значит, при выборе шкива надо брать, то есть они вообще продаются примерно двух видов. Вот сейчас показываю картинку, какие они бывают. Предпочтительно брать тот, который имеет такие прорези и штыри. Данная система препятствует проворачиванию внутренних частей демпферного шкива относительно внешних. Дело в том, что в моем случае демпферный шкив был гладкий, такой системы не стояла, и когда порвалась резина, разъединяющая внешний и внутренний слой металла, начиналась проворачиваться внешняя часть относительно внутренней. За счет большого трения резина начала плавиться, вывалилось внутреннее кольцо, прогрызло самое обрамление ремня ГРМ, и все это туда ввалилось вместе с расплавленной резиной и пластмассой. Так что при покупке демпферного шкива берите тот, который с ограничителями от проворачивания. Значит, всем спасибо за внимание, особое спасибо, кто меня подписан. Подписываемся на канал. До свидания, до следующих встреч.